10 лет. Управлению собственной безопасности ГУВД Свердловской области. Профессионалам, офицерам чести посвящается. «2 ноября 2001 года около 4 часов утра в коридоре Кировского РУВД Екатеринбурга из стабильного оружия выстрелом в область сердца был убит человек, категорически отрицавший причастность к краже. Стрелял нетрезвый оперуполномоченный, который пришел помочь коллегам расколоть упрямого подозреваемого. Уже в 4 часа утра известием о смерти подозреваемого сотрудники разбудили своего непосредственного начальника, который отдыхал в кабинете номер 413 после распития спиртного. Начальник дал указание сотрудникам вывести труп из здания милиции. По материалам служебной проверки Управления собственной безопасности ГУВД Свердловской области. В 13 часов 30 минут 29 сентября 2001 года дежурный Серовского управления внутренних дел докладывал в городскую прокуратуру. В 49-м кабинете у следователей умер наркоман, подозреваемый в грабеже, в котором успел добровольно сознаться. Дежурный не сказал, что за 14,5 часов задержанный написал явку с повинной, выпил спиртного со старшим следователем, сообщил ему важные данные, утром укололся неизвестно откуда взявшимся в милиции наркотиком и ушел в мир иной. В 4 часа утра известием о смерти подозреваемого сотрудники разбудили своего непосредственного начальника, который отдыхал в кабинете номер 413 после распития спиртного. Начальник сказал, что не хочет, чтобы его впутывали в это дело, и дал указание. Когда говорит начальник в такой структуре, как милиция, как и в любой другой организации с воинской дисциплиной, это всегда для подчиненного звучит приказом. Он не разоружил подчиненного, не взял его под стражу до выяснения дела, не обеспечил сохранность места преступления. Он приказал ошарашенным подчиненным вывести труп из здания милиции через задний вход. Дал покрывало, которым, может быть, укрывался только что и сам. Александр Черных после этого не лег спать. Он многим, кто слышал в то утро в здании районного отдела выстрел, советовал придержать язык и давать ложные показания. Соснин открыл окно, когда требовал, чтобы подозреваемый прыгал. Так что выстрел в это морозное утро было хорошо слышно и в городе, ведь райотдел стоит в центре Екатеринбурга. Алексей Паличев за мгновение до смерти был холоден и спокоен. Он требовал адвоката. Он смотрел на рассвирепевшее опера с усмешкой. Окно, в которое тот требовал выпрыгнуть, было зарешечено. Даже взведенный курок не напрягся. Он смотрел с высоты своего роста на побелевшего от злости опера, который казался ему смешным и наглым. Но выстрел прогремел. Соснин, видимо, подспудно копировал своих коллег, которые в этих же коридорах психически воздействовали на подозреваемых, вдумайтесь, стреляя в воздух. В этом райотделе несколько пуль в разное время воткнулись в стены и рамы, и, видимо, никто за это не был наказан. Матвей Соснин чувствовал себя таким же напористым и удачливым, но этот парень ему не поддавался. Есть такое состояние, мы его называем профессиональная деформация. Когда человек постоянно работает в какой-то определенной системе, например, санитар в морге, он просто привыкает, что труп – это не бывший человек. Это называется профессиональная деформация, и человек как бы анестезируется.
к чужому горю, к чужой беде и появляется состояние вседозволенности. То есть человек может повелевать этим людьми, он живет этим, он там работает. Когда я думала об этом молодом офицере, который выстрелил в сердце подследственному, что это, как вы это определяете? Ну, я не думаю, что вот в случае вот этого молодого милиционера, офицера, какие-то последствия деятельности своей он прогнозировал. Ну что, он планировал убить человека? Нет. Это совершенно какое-то импульсивное действие, которое произошло. Ну, конечно, были отреагированы какие-то зажатые комплексы, которые где-то подспудно у человека копились, а под влиянием алкоголя вот эти тормоза были сбиты, это одномоментно все вылетело в такую ситуацию совершенно дикую. Но, конечно, я хотел бы сказать, если человек зажатый, если он не может отреагировать свои эмоции, если он считает себя недооценен, то, конечно, все вот эти вот ситуации, связанные с употреблением алкоголя в том числе, могут в таком, в кривом, парадоксальном виде эти все комплексы выдать. Один выстрел, который решил все, скажем так. Потому что Паличев практически там на месте сразу и скончался. Потому что, в общем-то, выстрел был практически в сердце. Но я думаю, что, скорее всего, это не было умышленно так вот, целенаправленно. Но, тем не менее, так произошло. Почему это получилось у вас? Случилось преступление? Да. Ну, наверное, неудачное стечение обстоятельств, как это часто бывает. Нервного срыва не было. И то, как это произошло, наверное, не будет интересно. Потому что существуют как версии следствия, обвинения, Нет, так и версии да, защиты меня и моя. интересует, вот вы же наверняка анализировали все это потом. Я, наверное, пострадал от того же, от чего в основном страдает большинство. Первоначально шок произошедшего, да, то есть вот что делать, как быть в данной ситуации. Они пришли к начальнику отделения по тяжким преступлениям, то есть вот где пьянка была. Значит, и вот как бы перед фактом поставили, типа, ну что делать-то? Вот такая ситуация произошла. Вот. Он, соответственно, значит, говорит, я ничего не знаю, я ничего не видел, вот вам одеяло, там достал из шкафа, говорит, вот, рекомендую вам все подчистить. Не поверил в закон, не поверил в то, что поступи я, может быть, в тот момент, как положено, в таких случаях поступать. Все бы, может быть, сложилось по-другому. Соснин был уже опытным ментом, и если была поставлена задача, как сказал начальник, выносить труп, надо было перезахоронить тело. Ведь пусть хоть один, но посторонний да все же знал, где труп закопан. А вдруг он сдрейфит? Жизнь сама по себе с момента того, как произошло преступление, и вокруг как бы мир-то все равно изменился полностью. Вплоть до того, что сейчас я здесь, там, семья там, перспектив, соответственно, тоже никаких на сегодняшний день. Единственная перспектива – отбывать наказание. Надо было уничтожить улики, одежда, а главное пулю. Как только она появится в руках криминалистов, мир рухнет для оперуполномоченного Соснина. Он рубил кусочками обледеневшее сердце под покровом ночи, и в какой-то момент его окоченевшие пальцы нащупали пулю. Спасение. От того, что он вынужден был делать, его мутило. Казалось, сознание покидает его. Потом, через 3 месяца, когда он понемногу успокоился, его вызвали на допрос. Он все отрицал. Позже из позвоночника Паличева экспертами была извлечена та самая пуля. Задержанный Эдуард Смоленинов был опознан пострадавшим и вину свою не отрицал. 14,5 часов он провел в милиции, в том числе и на ночном допросе у подвыпившего старшего следователя, который делом подозреваемого напрямую не занимался. В какую-то минуту старший следователь понял, что задержанный может пролить свет на убийство, которое он именно и расследовал. Ночью капитан юстиции предложил подозреваемому сначала выпить спиртное, а затем дело дошло и до наркотиков. Закончилось смертью. Он был в вашем кабинете, вы его допрашивали. Нет.
Вы его не А допрашивали? я с ним не работал. И как, Я что он делал в вашем кабинете? там Ликашев? еще работал 3 следователя. И как он ушел оттуда, вы не видели? Почему ушел? Я знаю, я все видел, я был непосредственно до времени, пока он не умер. Знаете ли вы о том, что мать подала в Страсбургский суд? Я тоже подал в Страсбургский суд. Вы тоже подали в суд? Конечно. Но она подала не на вас, она подала на прокуратуру, которая при первом поступлении не приняла соответствующих мер. А вы подали на Страсбургский За суд. незаконное осуждение. Как вы ожидаете, какое может быть решение? Если у нас можно твориться беззаконие, а думаю, что там Европейский суд досконально рассмотрит. Я хочу добиться все же, чтобы чиновники понесли заслуженное, которые тормозили, вот именно препятствовали расследованию этого дела, понесли заслуженное наказание. Я имею в виду Романенко, прокурора нашего города Серова, и Шаткевича. Першин, он актер. Вот, и чтобы ввести следствие в заблуждение, его супругой была представлена предсмертная записка. Что он оделся в охотничье обмундирование, взял с собой все необходимое и ушел. И по мнению его супруги, он утонул в реке. После того, как Александр Першин побывал на охоте, он почувствовал дыхание в спину сотрудников Управления собственной безопасности. Он является в городскую прокуратуру со словами: «А я и не думал прятаться». Не скрываюсь, я хочу найти правду. Но делает это он перед объективом съемочной бригады из Свердловской телекомпании «Четвертый канал». Эксклюзивная съемка, интересная и занимательная с точки зрения обывателя. Одно только привычное движение капитана юстиции чего стоит, когда Першин пытается занять ведущее место в автомобиле рядом с водителем, оставив сзади конвой. Не вперед, не вперед. Я вперед? А что ты? Что ты быстрее пошли? Он только что вышел из своего красного авто и еще не успел почувствовать холод ручных браслетов. И осужден он к 6 годам лишения свободы общего режима. Если можно, ваша семья, это что включается в эту сумму? Ну, на сегодняшний день мама, сестра, ну, наверное, все. А ваша подруга жизни? Ну, с женой, в принципе, пришли, наверное, к правильному мнению, что поскольку на сегодняшний день никаких перспектив ближайшего освобождения не вижу ни я, ни кто-либо другой, а жизнь идет, тем не менее, ей надо как-то ее устраивать. Поэтому, в принципе, мы как бы расстались. Вот. Понятно. Но некоторые ждут Ну, и тем самым помогают. она тоже приложила максимум усилий для того, чтобы я сумел пережить те, может, самые трудные моменты. Это непосредственно перед судом, суд, после суда. Но у человека тоже силы когда-то заканчиваются. Но вы смогли ее понять. Но я, в принципе, как бы, наверное, уже смог. Хотя это может быть тяжело и кому-то будет непонятно. Сотрудники, которые явились вольными или невольными свидетелями, ежедневно работают с преступниками. Определенный какой-то стереотип везде, во всех, я не знаю, ну, в любой профессии есть какие-то определенные стереотипы. Соответственно, конечно, есть это и в милиции. То ли ложное чувство товарищества, то ли не видел, не знаю, и ко мне меньше вопросов там и прочее. Потому что по закону необходимо было сразу сообщить руководству о произошедшем. Необходимо там уже было руководителю принимать решение, разбираться в данной ситуации, как, что произошло, почему несчастный этот случай, преднамеренное это убийство, непреднамеренное. Матвей Соснин в 13-й колонии Нижнего Тагила, где сидят преступники из ментовской среды, будет находиться 8,5 лет из 12. Многие руководители различного ранга за это ЧП поплатились работой в милиции. Под суд не попали те, кто принимал участие в сокрытии преступления. Начальник Соснина вышел сухим из воды.
Государственный обвинитель отклонил обвинение в его сторону. Черных понизили в должности, и он по-прежнему работает в Кировском РУВД Екатеринбурга. Как это получилось, осталось загадкой для многих. Чему же будут учиться у него подчиненные, с каким трепетом приходят на допросы подозреваемые? Кажется, здесь еще есть, возможно, работа для УСБ и прокуратуры. Что имел в виду гособвинитель? Или важно было наказать только Соснина? В связи с тем, что государственный обвинитель Валерий Баранский принял позицию сотрудников уголовного розыска, несколько сотрудников были оправданы судом. В связи с этим Баранский был привлечен к дисциплинарному взысканию и предупрежден о неполном служебном соответствии. Молодой парень, старший лейтенант. Вот. Значит, некое высокомерие такое вот, скажем так, присутствовало. Не знаю, в силу, может быть, каких-то вот своих, что ли, может, в силу воспитания, в силу, может быть, какого-то достатка, да, вот материального, потому что все-таки молодой парень, старший лейтенант, машина есть, значит, квартира, там, проживал там, значит, с девушкой. То есть, ну, как бы, все в порядке, все нормально, все есть, живи да радуйся, да. Тем не менее, вот как бы, видимо, может быть, и это накладывает какой-то отпечаток, потому что многие люди, в том числе, допустим, и сотрудники, это ведь тоже не, как бы, не великая тайна, что кто-то там живет в общежитии очень давно, и семьей, и дети, и все, и там и квартиру получить не может, там, и всю жизнь там живут, да, то есть, потому что, ну, основная там масса все равно честные, порядочные люди, которые работают, в общем-то, в милиции. И говорить о всех, что вот все вот такие вот. Если человек приходит в общежитие семейное, где 20 соседей, крики, вопли, где его приглашают усмирять домашних хулиганов за дверью, где вот такую вещь, да, что практически это не требует, это требует организации жизни, а это уже человек сам себя не организует. С 2000 года в милиции появились психологи, но в России психотерапевт – это же какой-то ужас. Я ходил к психотерапевту, а что ты там делал? Да? Вы же знаете по своим пациентам, Да, которые конечно, приходят это к вам и говорят: боже мой, Куда я попал? Куда я попал? До чего я дошел? что там? Когда приходит к нам, например, пациент и говорит: а где доктор? А доктор заболел. А вы что, болеете? Так вот и здесь медицинская это работа повышенного риска. Это работа повышенного психического риска. Я уже говорю не физическом что-то. Человек идет, значит, на ножи, на стволы, на пули. То есть это понятно, что это же стресс. Каждый день это надо жить в напряжении, значит, надо иметь какую-то релаксационную замену, которая позволит человеку полноценно отдохнуть и переключиться. Работа вот в этой системе требует какой-то специальной системы релаксации и реабилитации. И в этом плане тут нужно говорить не только о специальных методиках, а об общечеловеческих. Человек должен достойно зарабатывать для того, чтобы не поработав потом идти там охранять магазин или подметать улицу. Поэтому я считаю, люди, которым мы доверяем самое дорогое наше спокойствие, свободу, благополучие, да, должны быть, конечно, социально защищены очень прилично. Положение дел в России таково, что ее президент в послании Федеральному собранию отмечает под гул одобрения слушающих, что наши люди, увидев милиционера, переходят на другую сторону улицы. Коррупция, банды на дорогах, преступления, насилие над личностью. Надеждой на свет в конце тоннеля становится государственная политика. Надо дать, наконец, возможность высокопрофессиональным специалистам органов правопорядка почувствовать себя людьми уважаемыми и нужными своей родине. Сегодня милиция внутри себя очищается. Милиция сама информирует граждан, какие прорехи возникают в ее структуре. И предлагает, просит, настаивает на прямом контакте с теми, кто сталкивается с мразью и подлостью в ее рядах. Сегодня управление работает 28 человек, 28 специалистов. Это все офицеры, квалифицированные, с высшим юридическим образованием, которые длительное время проработали в органах внутренних дел в различных службах. И уровень квалификации их
дает основание полагать, что значит, они разбираются очень внимательно и тщательно во всех вопросах и дают мне объективную информацию и объективное служебное расследование. Никогда не заживут раны у тех, кто пеленал и растил погибших. Мать у могилы плачет, и убивается другая мать. Выплакала глаза, и мама со снина плачет и причитает: Матвеюшка, когда был маленький, говорил: надень мне вот эту рубашку, голубенькую, как у милиционеров. Суетной обыденности дел и перед красотою мироздания тревожится и ждет ее удел, тревоги и надежды, ожидания. Куда б любимых тысячи дорог по прихоти судьбы не заносили, ей ждать и провожать пошли ей Бог. Душевное спокойствие и силы задумчиво застыло у окна. Два громких преступления конца 2001 года. Творческая бригада сериала «Охота на лис» попыталась взглянуть на них с позиции прошедшего времени, с позиции фигурантов и ментов Управления собственной безопасности, без которых эти и другие преступления не были бы раскрыты. И с этим делом они успешно справляются вот уже целых 10 лет. Нет. Режиссера снят. Что дать? Жетончик точно отдам сейчас. Пожалуйста. Да, пожалуйста, ваши документы. Так. Это ваш паспорт. Это мой, Да, это ваш паспорт. это режиссеры, это операторы. Спасибо, до свидания. Не толкнешь ногой, иначе не выйдет начальник. Трав полевых душистого настоя мы, пригубив, согреем свою кровь. Ведь этот вечер сказочный настроен, по камертону только на любовь. Зачем у нас сегодня вечер пьяный? Зачем душа двоится во хмелю? Зачем обиду наливать в стаканы? Я лучше в чашку нежности налью. Зачем у нас сегодня вечер пьяный? Зачем душа двоится во хмелю? Зачем обиду наливать в стаканы? Я лучше в чашку нежности налью. Спасибо. Дело в том, что мы снимаем сейчас фильм про Интерпол. Пока еще по ДИКу приговор не состоялся, но надеемся, что в ближайшее время все-таки получат заслуженное наказание, потому что, я считаю, творческих людей, чисто если бытовым языком говорить, обижать как-то, Часть картин. Часть похищенных картин, вывезенных из России контрабандой. Так уже ославили, что это дальше некуда. А я работаю с клиентами, с людьми. И причем с людьми
мирового уровня. Я не сомневаюсь. Как оказывается, это прибыльное дело, значит, интересное уголовное дело по факту попытки вывоза контрабандным способом соколов, балобанов. Пытались через международный аэропорт Кольцово вывести в одну из арабских стран. Вы его снимете, он высоко будет уходить.